Дима, это канал двух друзей. Сейчас мы идем на костер. Сейчас мы идем в магазин. Да. Сегодня мы, в общем, будем делать, у нас будет там костер, мы будем жарить, все такое. С нами также будет Денька и Тёма, но сейчас их нету. И советую вам канал. Димас. Димон канал. Да, это Он мой снимает там Майнкрафт, что такое. Минecraft. Снимает его. Кстати, я тебя не показал сейчас. Иди, покажи меня. Это он. Тичмуда. Ладно, го. Так, мы... Дима, хочешь батончика? Идем в жопу. Батончик. Так, надо снимать точно рекорд. Короче, мы вернемся, когда будем у нас во дворе. Так, мы вернулись. Нам надо снять эту машинку. Сейчас, короче, мы идем в магазин, потом с магазина вот туда к нам во двор идем назад. И возвращаем, и продолжаем снимать. Возле магазина я тоже поснимаю. А обратную дорогу тоже буду снимать. Кстати, как вам наше видео, не наш паркур? Да? Дима паркур. Да. Который потом в путичках. Которые мы рукожопы. Да. Ну, картинка мне больше всего понравилась. Это сегодня пафлик будет. Так, итак, пусть под этим видео будет 3 лайка. И выйдет новое видео про Шашка Петри мы будем снимать. Снимаем мы это утром, а выйдет оно все вечером. Может, даже и вечером будем снимать их. Мы еще будем Завтра, с утра. завтра. Так, мы чапаем до сих пор. Как это не удивительно, что мы чапаем. Ладно, все. Зачапали домой. Ну, сюда? Еще раз. А, тут кошка дохла, это что, не знал. Сука. Ну да, и я сказал, что мы материться в этом видео не будем, но... Мы все равно не материться. Я не могу без матов. Моя жизнь маты. Аэропорта, вокзалы. Нет, твоя жизнь это... Мини-класс. Легкая атлетика, мини-класс. Мини-класс аэропорта, города, качалки, смерти, К-47 пидоры. Извините за мать. Я попытаюсь это выдержать. Снимаем флаг Украины. На расстрел. Расстрел флаг Украины. Расстрел мусорников. Пало. И когда мы... Итак, мы уже подходим к магазину. И через несколько видео мы устраиваем встречу. И Дима? В Донецке. Да. Мы сначала не знаем, где будем устраивать. На Донбасс-арене. Так, ладно. Мы не знаем, где будем устраивать. Вы можете даже... Когда у нас будет только 100 подписчиков. Вот Да. мы уже подошли практически к магазину. Ну, даже это не магазин. Ларек можно считать. Итак, мы погнали. Итак, мы продолжаем. Давайте отменяем, уставить этот парк. Ой, ну ладно, просто побыстрее. Мы скажем Продолжаем, мы купили уже сиськи. моей маме. Рюкзак у меня есть. Там теперь взял. Продвигаем сортир. Нам дали вот что. Вот там, Паш? Не знаю. Сейчас, Паш. Гомес нам? Нет. Ну, гол. Он будет даже дешевле. Он километр будет. Что, по тебе сдачу надо маме отдавать? Она не говорила, что... Да, себе знаю. А там будет большая сдача. Все равно. А я не знаю, надо сделать. Ну, выиграть. Да. Ладно. Не забудьте поставить 3 лайка. Да. Обязательно. Начальник. Ну, я не знаю.
Знаешь, она будет стоить 80 рублей. Я куплю больше нет. А давай, все. Ну, уже включено. А чё, блин? Что, не знал? Нам, посмотрите. Нет. Это что? Нет. Вот. Дун-дун-дун-дун-дун. А мои, смотри, шнур валяется, как такие люди. Дима, блин, что ты делаешь? Не видела говно. Плохо. А мы тут богато, это по-нормально. Ну ладно. А то я буду тебе такое вначале говорить. Ой, захуямать. Мат. Ты понял? Чем больше матов, тем меньше лайк. Продолжаем запись. Большой ход. Где? Где? Где моя премия? Она в моей истории, мою нашу учителя. Смотри, давайте на стол все посядем и покатаемся. Что? Ничего. Еще раз скажи. Кто хочет кататься? Дальше. Собака хочет, и он. Дальше. Ты хочешь на столбе покататься? Дальше. Собака хочет на столбе покататься. Дальше. Лика хочет на столбе, и Вова хочет на столбе. Но надо ему палку вот эту вот. Дальше. Кстати, тут у нашего двора... Ты включил? Да. В нашем дворе есть один псих, который придумывает игры и говорит, что его судья богатая. Чего? Да. Ладно, хорошо, продолжаем запись. Куда нам идти? Ну вот, туда вниз. Нет. Нет, ты сам. Да, я не знаю. Да, подожди это. Ножик с тобой несем. Ножик с тобой несем. Тяжело уже. Давай я. Походу. Мне еще плюс плечи болят. Уже видео почти 10 минут. Может даже 10. Пошли. Донецк Сити. Самая серенная. Так, останавливаемся. Все, продолжаем. Так, мы продолжаем. Знаешь, что ты думаешь? Сколько? Я знаю одного пса, короче, открывает метро, полдете, особенно в метро больше всего. Он собрал уже 2 миллиона просмотров за метро, за несколько часов. Приехали в Сузору, ура! Вот сюда раз, шарик. Твой? Блядь, нет. Да не мой. Так, все, мы продолжаем. Все, мы продолжаем. Что ты последний? Ля-ля-ля. Где-то сам. Там ты. Такая была. Там Ладно, так. Там видео запал. Вот этот магазин. Не надо.
знаю, положим там, я знаю где. Вот зайдем. Ого, так я вот раньше. Так, продолжаем. Ты с магазина? Сейчас я жду Рому. Куда он выйдет? Он пошел за пакетиком. Ждем. Спустя 15 минут. Спустя еще 15 минут. Наконец-то. Бери, принеси пакет. Рукай, давай. А его порвет. Мне в рюкзак, значит. Блин, а он рвет, видишь? Короче, понесли так. Давай я в рюкзак положу на ринго. А теперь я буду снимать весь поход наш домой. И ко мне домой. Да. Теперь мы чапаем. Дина, деньги нас уже заждал. Дина, ну как подойдет? Хай думать. Давай еще посидим на дорожку. Да не надо. Давай. У нас на 10 все это А у запланировано. нас сколько? Хз, надо это выключать. Потом, еще ко мне Ща. закончим. Часов 43 минуты, давай мне меринду. Успеем, Дима. Все равно мы костер еще 5 минут. А мы, блин, забыли. Что? Ну, погонять. Потом после. Я хочу это нового сделать. Их ко мне тут. Еще деньги должны 50 вынести, и то мы где-то 20. А что мы на эти все деньги будем тратить? Не знаю. Мне ж теперь надо меринду засунуть. Во. Я много чего. А можешь потом подорвать бутылку? Можно. Давай я Конечно. Ой, тяжеленький рюкзачок стал. Ага, военный. А как это военный? Не, ну как у меня ж до хрена там вещей что-то. Так военные такие рюкзаки, только большие. Представь, ружье нести, 2 ружья и снайпер. Так, я больше ничего не кладу в свой рюкзак. Давай еще. Нет, это жопа. Холодник? Ой, на холодник. На холодник куда его? Тихенькая. А представь, купить себе фарша? Сделать котлеты на костре. Нет, сделать такой... Это идея. Нет, сделать манекен с фарша и выстрелить туда с М14. Чё? Что с ней будет? Бар-то. Да, не, у Барреса такую дырочку делать, ему посрать на это. Или бошку включить. Баррет? Да. Не, если он выстрелит, там, во-первых, отдача на человека будет. Да, а во-вторых, он может там снести нахер весь фарш. Что он полетит в разные стороны. Это будет фарш. Как я сказала. А взрывный меч? Чем взрывным? Вот. Он уже Не говорите, акварель открывается. Открыть. Круто. Он открылся. Круто. Видишь, я устал. Блин, захлебнулся типа. Так у меня водичка, на водичку. Давай. Сейчас все выхлебают и пошли. Я вчера высыпала литр напитка залпа. А Тёма миллион выпил залпом. Самая умеет экономить. Да. Ну, быстрее иди. О, хаммер. Ну, это не хаммер. Хаммер другое. Я подумала, что это хаммер. На Да. пробку. Пошли. Пошли, пока машины вдалеке. Они уже тормозят, видишь? Пошли. Конечно, идем на красный. Где мальчик сидят в столу? Слушай, мне ничего не видно. Вот, у меня были. Да. Разорвал за 2 месяца. Ага. Похоронили моих.
Они у меня дома еще валяются. А я поиграл в них, а играл я в них в основном в футбол. Да. На улице. А кстати, лучше купить футбольный лучше купить. Дима, ты видел? Извини. Пидорас. Смотри. Дима, отойди. Лучше Дима. купить футбольные шиповки. Да. Шиповки Давай для футбола. Заодно эти деньги. Дима, смотри. Давай еще раз. Да, я тебе покажу, как надо. Смотри. Ой, я уже буду так открыл. Палка. Жопа палка. Кого палка? У тебя во рту. Кого во рту? У тебя. Кого во рту? Да У не ори. телефона. Не ори. Ай. Долбояйся. Ох. Только не ори, блядь, по-доброму, по-хорошему прошу. Нам еще надо... Сколько у тебя осталось? 12? 0. 12. 0. Я 10 рублей потратил. Ну, он же 4. 5. Подожди, нам... Сколько у тебя еще всего? Не знаю. Нам надо 8 рублей. На 4 стаканчика. Я чего бутылку выпила? Может было ее разрезать 2 стаканчика здесь. Копить. Даже 2 стаканчика. Жопа и перец. Тихо, там бей. Дима. Так что? Как забегать? Я сам. Сам делаю. Потом положу в город, потом... Я положу положу, мы забыли. Ну, там... Блин. А у меня, я могу Укай. Я буду делать шалашик. Я бабушке рассказывал, как делал, и спрашивал, как ты думаешь, делать шалашик? Нет. Бабушка говорит, да, делай, он так, оно быстрее разгорится. Ну, шалашик, скорее шалашик. Кстати, тихо, можно подать. А ты знаешь, там что подать? Все, говорится, тупо. Вот эти деревья будут падать в контору. И это все перейдет на все деревья, а потом это все перейдет по деревьям, и так постепенно сгорит весь город, Нет. а потом сгорит вся планета. Нет, дворик не горит. Вся планета может сгореть от этого. Знаешь что? Если оно коснется газовой трубы, произойдет взрыв. А этот взрыв может пойти по всему на нет. Это взрыв пойдет по всему, во всей области, по всей России. Бум. Такой зарыгнул. Что, Дима? Дима вспомнил один такой фильм. Мне интересно, Денька там. Денька там, я пойду к Деньке и тебя буду ждать. Ну да, я угол не читал. Ой, сколько там его кило? Ну, мешок целый. Ладно. Килограмм там 10. Ну хватит. Килограмм там 10. Да. Как раз я тебе сделаю льда там. А ты надо. Не надо. Че? Денька еще, кажется, не там. Не, он так. Ну, короче, пошли. Он там. Он же там. Где его еще есть? Минут 10. Он строится. Там тоже. Я его видел. Бежим стаканчик. Ну нет, стаканчики еще рано. Ну, знаешь, что если понятно, Вот тебе дома есть стаканчики? нет, не такой необычный. Пластиковых нет. Ну, может и есть, я не знаю. Смотри. Смотри. Это где? Какая пошутила, у меня 4 пачки с собой. А ты мне пока. А представь, скинуть это вот так вот, закрутить его вперед и скинуть его. Что с ним будет? Не знаю, давай быстрее открывай, а то мне невероятно. Да, у тебя плечи красные. Я знаю. Сними его пока. Ой, что темно теперь. Включай его. Оно и так все время шло. Старайся
Ну, что такое медичка, можно понять. Сука. Давайте я туда мочалки приложу. Холодный. У него так будет согласен. Ой, ой. Ай, ай, ай. Я ж надеюсь, день взял тут силу. Вот мы у мамы дома. Вот его домик, он здесь живет. Так, съем пошел вот его месяц. Давай быстрее. Прикиньте, так мячиком кому-то где было. Знаете, как все интересно. Надо ступи. Видите? Еще есть. Вот мячик еще более ступи. Ну и дядя вообще дома. Ай, телефон! Ну, рублей 7 там вышло. Это минимум. Не до этого меня. Навесом. Ай, блин, больно. Блин. Я порвал. Нормально, да, порвал. Ох, быстрее. Она отключена, так. Стой, Дима. Ау, Где? Посмотри. Вот. Один чуть-чуть. Да тут мало. Не бери весь. Возьмешь, сколько там надо? Чуть-чуть. Чувак, у меня руки заняты, а вот ты можешь взять. А вот что мне брать? Давай пакетик какой-то возьмем. Ну, отойди. Сейчас. Взять его? Вот он, шигаляк. Руки, блин. Понял? Я думал, побольше возьмем с вами. Давай, накладывай. Давай, держу. Накладывай. А у меня руки тут грязные. Какие-то накладывают. Самые. Давай, значит, теперь. Древесный, самое главное. Вот? Да, он древесный. Не наклад. Да ё-моё. Чтоб я видел хотя бы, куда он падает. Вау! Фак. Любить книга, а? Это лучше будешь накладывать его. Короче, давай сюда, вот я накладываю. Давай ты просто будешь брать руками и накладывать. Ну, пакетик поставь, давай. Бля, сколько его там хватит? Ты давай только немножко его. Все равно накладываем, все равно не сильно будем его использовать. Я его сразу весь высыпал. Все равно он бывает. Ладно, го. Подожди, у нас пару минут. Подожди! Я не нажимаю. Стой. Это пару минут осталось. Все, ну, минут 5-10. Что же? А после 5 лет не Да подожди!
Городочки. Ты чё мне говоришь, сука? Сейчас рулетка нам везде вообще. Он здесь попрёл такой. Ой. И сейчас рулетка... Иди в шахту. Ты зрителям хочешь показать? Нет, я тебе все. А девушки там мастурбировали, да? Уже знаешь, как это? Нет. Вот, так и Одна какой-то такой тоненькой, какой-то херня, короче, сиреневой. что делала? Засунула себе. Иду. Нет. Да. Ну, ты иду. Нет, первое, впереди. Я в жопу. Не в жопу. В пизду или в жопу? В пизду. Это сиреневая херня была. Сама тык-тык. Ну ладно. Короче, мы будем сам... Хотя, короче, когда мы придем, мы включим запись. Так, оказывается, наши пацаны там еще не пришли, мы идем за ними. Дима, слава богу, знаешь, сколько я тебе ждал? Поздоровайся, блядь. На видео поздоровайся. Привет всем. Всем привет. Ты знаешь, сколько я тебя ждал? Блядь, ну мы в магазин ходили. Сколько у тебя денег? У меня 59. А у тебя 40, да? Да. Ну, нам нужно будет стаканчики такого же. Мы купили миринду, 2,5 литра. Да чё? Миринда апельсиновая, такая вкусная хрень. Дима, ну сука, ты знаешь? Не матерись на видео. Дим, ты знаешь, сколько я тебя ждал? Чувак, ну мы сходили пока к Роминой маме. Я? Пока сходили, у меня вышла твой, пока в сходили в М100. Я вышел в 9:30, вас не было. Мы в 9:30, знаешь, где были? Вон в 40 только пошли. Ну все равно, мы ж на 10. Не делали? Дима, Мы еще нет, мы только пришли. Дима, вы принимайте меня в вашу банду. Хорошо, Дима, я... Принимаю тебя в нашу банду. Потому что я выбрал Мы вас. видео снимаем. Да. Он уже поздоровался. Я выбрал вас. Мы продолжаем. Ебать, вот, сука. Пацаны, кто будет снимать? Ребят, кто сейчас будет снимать? Кто будет снимать? Потом, чтобы я показывал, как я делаю. Дима, дай палку. Денька, стой, не стели. Иди сюда, Дима, дай телефон. Зацепляй, селфи палка. Ну, давай реально. Нет. Ну, зацепи, пожалуйста. Денька, сможешь смотри? Ну, да. Положи пока. Да. Давай. Где? Стой, Дима, давай сюда. Тут грязно. Там. Ну, пацан, можно на вот это Нет. Тут грязно. Вот тут вот давайте. Отдай ему. Денька, давай. Бери за те два края. Дима, я разговаривала. Дима, ну, Вова ни хера, я дома не умею делать. Так, давай. Делим, сука. Давай, все. Теперь стелим. И все. Стакан. Теперь еще давай стелим. Извини, мне тоже было больно. Так, моя картошка. Вот веревка. Знаете, тут больше моего, я фольгу тем более собой взял. Я картошку взял. Дима. Так, ребята, кто будет снимать? Это еще. Дима, давай Вчерашнего. Это мое. Дима, ну мама давай. А мама мне может сделать гренки, чтобы мы есть. А это ты? Смотри, Это вода, ты мне денег надо. Это да, чтобы тушить костер. Дима, на. Дима. Что это? Чем она? С мясом. Я не буду. А с мясом не ты. Я иду. Обойдешься. А хворост? Что есть? Так, ребят, кто будет снимать сейчас? Давай я. Я не буду, я не буду. Ребята, кто может снимать сейчас? А ну с мясом чем? Кто снимать будет?
Вот держать и снимать, как я разбираюсь с костром. Ребят, ну давайте кто-то поддержит. Так. Вы стреляете! Мы не стреляем, Тёмка. Это меня хороший... Только за что бы ее зацепить? Давай я буду держать. Ладно, давайте... Не, давай так лучше, нам так Давай, будет. нет, давай тогда телефон лучше. Просто вот так вот держи. Дима, ёпта! Ты Так. по столу ходишь. Ну, напустил. Короче, Дима, давай ты будешь. Короче, Денька, не закидывай, нет. Все, мы уже все сделали с костром, провозились 20 минут, сейчас жарим на нем хлебушки и там еще картошка поднадел. Покажи. Свойся, покажи. Это Нет. Вова идет. Продолжаем, я сейчас с Денисом ухожу в магазин, перед нами Вова. Смотри, что ты хочешь взять? стаканчики и еще что-то может. 4 стаканчика, 8 рублей. Сколько у тебя всего? Мне 40. Это 32 останется. Нам надо что-то... Что, дай посмотрим. Картошка? Да, Так, мы продолжаем. да, стаканчики. Ну, еще 32 рубля останется, у Тома 19, это сколько? И у Ромы 8. Я не понимаю. 32 плюс 8, 40, еще 59. 9. Ну, у Ромы 8, у тебя 32 останется, а у Тёмы мы заходим. Сейчас открывать. Попробуй. Ладно. Мы уже что купили? Давай. Джанка. Вкусно. Вкусно, вкусненькая. Сейчас такое купили. Надо было код, который. Зачем они его убрали? Так, что они вообще? Они там еще? Да, они там. Если что, самый быстрый во дворе. Денька, попробуй сосиску на готовую. Это моя. Это моя. Нафига ты сейчас ешь ее? А ты кидал? Да. Я готовила так. Попробуй свою. На Нет, чём? ты. На костре просто так лежал. А зачем? Ты кинул. А где моя? Вот это? Да. Так нахер, я сам. Ой, Ты же все нам приготовил? Нет. Мою не приготовил? Своему гулять. Да. Вот. Да. А моя? Нафига ты приготовил? А ты мою и Она приготовила? приготовила. Денька, можно укусить? Дима, как тебе? Ой, Денька, как тебе? Готова уже? Ну, фольгу заворачивал, кидал шу. Кстати, я костер. Я костер. Я костер спалил. Вкусно, да. Мою не попалил. И мою не было. Ладно, достаем хлеб. У меня мои две остались. И мне бутыли, самые не поджаренные. Мне тоже. Не самые поджаренные. Я еще. Все. А Дима большие. А, у меня еще 2. Ой, я сделал себе мои две последние. Это мои. Вот это. Как тебе, Денька, вкусно? Новый способ, где жарить сосиски. Завернул в костер и все жарится. Кстати, мне очень было трудно их доставать. А картошка наша, что там? А вы уже хлеб жрете? А картошку надо кидать, Дима. А, ну уже мы ее уже кинули. Там есть. Там есть. Давайте две картошки нам домой еще. Родителям. Такие они вкусненькие. Да. И дайте мне одну, две картошки, я родителям откусу. Жареную. А, где стаканчик? Я открываю миринду, я Его открываю. не открываем. Вот у меня сносит меня. Ненька, дай фольгу, пожалуйста. Можешь? Дима, можешь фольгу открыть? Да, что с ней сталось? Надо кидать, Дим? Не, не надо. Мне надо формать, чтобы я сосиски замотал. Не, а что не надо? А мы уже кинули. А, точно. Я себе две домой везу.
Я две домой возьму. А ты картошку брал? Я только возле. Не, а ты картошку приносил? не готовы. А я сниму потом. Давайте кажем. Те, которые ты кинул, ты возьмешь. А там одна только. Тем более. Я хочу маме. Ага, выкиньте две. Не, окей. На, я тебе твою кидай. Не большую. На, все равно. Ты больше так тогда не делай. Ты не знаешь, как замотал? Да. А сколько мне так хватит? Вон, кинул еще туда. Вот. Подержи, Денька. Денька, подержи. Блин. Да подержи ты хотя бы. Сука. Ага, сам себе большой возьмешь. Я не возьму. Да, блин, мотай ее. Отмотай мне. Одна Держи просто. да, и одна всё. твоя, одна моя. Дима, здесь деньги. Нет. У меня Деньга. есть. Деньга. Ты чувствуешь, как я себе говорю? Дима, брать его буду. Дима, а Нет. тебя в сортир не понесет? Я пока положу сюда его на фольгу. Пиздец, мой хлеб сгорел. Пиздец, сейчас мы... На, ну, бери. кинь, пусть... А, сука, ебать. Бананное говно. Что здесь? Банан. Банан в жопу. На. Не. Да, это Ромина, он две взял. Рома, Да всё. я вот взял. Нет, Всё открыто. Дима. А, Всё. сука, ебать. Что такое? Палка, сука. Какая? Вот это это. горячее. Не надо ее. Надо... Обзор такие. Так, пацаны, мы продолжаем. Амигасы. Только мы уже без Ромы. Теперь есть канал Дима просто. Рома ушел. Тут стрелка. Мы забили пацанам стрелку. Вон. Аня Гриффина. Кавычку. Вон. Я нашел сухарик. Представили, что им типа по 10 лет. Я нашел сухарик. Но мы же, конечно, раз сами повысили его. Я нашел сухарик и его съел. Мне 12, а деньги 13 теперь. Наоборот. Ему 12, мне 13, да. Да, Дима. А мне теперь 8. Дим, кусай. Я не могу. Я не хочу. Ну, так, ладно. На канал будет набирать много. Это, Пацаны, это для на... это через полчаса у них стрелка. это Мы ждем это времени. Погнали. заряжается Кстати, мы уже все сделали. Видите, куча всего. Мусора куча. Все, Это самый чистый город, ну... Собак. ебануть сюда. Самый чистый. Так, есть побить. Смотри, что-то есть. Твоя картошка? Представь, что в Киеве, Дим. Не знаю, что во Львове, представь. Да. Мы все собираем. Домовуху делал. Просто аккуратно. Окей? Что аккуратно? Они то слабые могут быть. Чтоб ты не дашь сильно. Да. Вот. Не отвечать. Да, предупреждение такое. Я могу... А вы соглашаетесь на стрелку? Хорошо. Друга не зовите никакого. Это ты отвали. У нас двое. Да, ты картошку положил? Бабушке И маме. и маме. Ой, сука, ноги. Вон два пидораса, ладно. Поставили. Да. Смотри, какая специя. Сука, пиздец, сухарик как тут. Да, попробуй. Да, сухарик из напитка твоего. Пойдем. Так, направляемся. Снимаешь? Да, снимаю, не бойся. Теперь мы входим в деньги дом. Нет, посади. Твоего дядю? Папа. Он
что машины покупают и водители нанимают. И они катаются. Папа 14 тысяч. Нет, просто. Ты можешь сделать чужую машину. Он не делает, он покупает. Он может купить, и он Боже денег мой. тоже, если он за свои зачем. Если друга позовут, знаешь, если 20 лет, которым брату, он имеет право на жизнь. Если 18 даже. И 20 лет это домогательство. Даже 16. Даже 16 не имеет права. Я знаю, просто что... Так, вот мы прошли к Ромчику, теперь ему звонят. Так, все, вот мы заходим. Вы чистите где стояли на первом этаже. А Роме не страшно, Агей? Ой, страшно, в этом привидении вот так вот появится из ниоткуда. правда, Дим. Правда? Потом привидение появляется из ниоткуда, душа тебя. Потом кидает в угол. Потом кидает человека в хаки и убегает. Мы тут останем. Все, на первый поехал. Мама. Дим, Дим, у него 50 лет. Дим, это не Рома звонок. Ты ж не позвонил? Да. А если? Папа позвонил. Дима, не надо. Ой, Я тебя Дима, ты нормальный? Заплатили, если будут перекатывать. нам похуй. Он наверное. Я быстрее пешком спущусь. Давай, раз, два, три. А? Слушай, поменял? Дима. Что я? Да, не напишешь. Если что-то Дим, не надо. Его вышли навсегда. Слушай, папель, немного. Ай, лежит там. Пошути чуть-чуть. Там половина. Дай трубу. У нас был новый. Что, Буратино тебе. А смотри, я беру такую шутку. Нет, Дима. Дима, не надо. Все, как маленький. Дима, ну ты не надо. Ладно. Все равно все видео идет. Вот, я уже видео снимала где-то по 50. Я не знаю сколько. Оно по частям. Дима, нам надо все просмотреть. Сейчас просмотрим. Мы сами... Ладно. Я один. Дима, поставь нам лайк. Подпишись, я не знаю твой канал. Это наш Дима, Кашмир. Вообще, Дима, ты мне домой можешь сегодня? Могу прямо сейчас. Ну, нет, сейчас я уже посмотрел. Подписывайся, у нас будет второй подписчик, первый Дима. Второй. Я подписался просто с своего канала, порекомендую его. Да, наш канал. Это канал Рома, Дима канал. Здесь всякое такое бла-бла-бла-бла. Это не наш канал, это наш канал. Отдельно. Вы там можете увидеть мою листу. Это два? Да. А ты думал, Думал, что их 8 будет как-то. Нет. Думал, что их 8. Тут, ой, давай, они говорят, что типа стрелки не будет, вот так повели. Они убегают. Где-то. Да вон они. Я понял. Ладно. Выясняется, короче, выясняется, что стрелки типа не будет, они говорят, что нет, не будет. Ну и что, завтра на них Кстати, завтра вечером будет продолжение, а сегодня вечером будет видео по Гарю. У нас там будет трое. Кстати, если что, вот это и вот это, братья. Знаете, что они побоялись? Ну,
Я знаю. Я один из наших, и наших духи все. Слушай, я тебе сейчас тащу. Ты выглядишь страшный, блин, но Ром, ты не такой страшный. А я профея. Вы летите. Смотрите, Ладно, так получается, что у нас? пионеры забоялись меня, смотрите. Не, как вы думаете, полчаса уже видео есть? Ну что ж, Смотри, как я думаю. И они меня забоялись. Посмотрите. Дима, знаешь, сколько меня бежит? Денька живет в Австралии, а Дима живет в этом, или какой-то стране, класс. В Канаде, да? Не, не в Канаде. В Америке. Нет, Денька в Австралии живет. А, ты сессию проходил? Он сессию проходил. Что ты будешь жить в Австралии? Да, один какой-то. Америка? Нет. Англия? Нет. Пойдем. Это классная такая страна, там дофига, там много этих, знаешь, как было тут, покера дофига играют. Не Там помню. дофига этих всех. Не знаю, не помню. Не помню, посмотрим. На карусельке кататься. Не, я уже один раз сегодня там выкинулся. Нет, только держаться. Вон моя красная теперь. Юля, посерединке. Иди нахуй. Это мое. А тут ровно для 4 и есть. Денька сюда. Нет, сюда Рома. Нет, я посерединке. Сюда Динка. Я тут. Кто катает? Ты, Рома. Что я сразу? Я сидеть. Что? Катаю. Дим, давай так, что не надо. Что, покатали? Сука, я сейчас паду. Не надо, сядь. Тогда не надо. Дима, не тормози. Дима, не тормози. Подожди, дай посяду поудобнее. Я вижу наш мусор. Хотя посилку забрали. Нет. Дима, что еще надо? Хз, больше стоишь фора. Слабо. Ты знаешь где? Дим, не надо. Не могу их догнать. Ну что, пизды им давать сильно или как? Или на первый раз простить? Нажала, Юля. Первый раз. Кстати, первый раз ссылочку в описании конкурса в ВК, может быть, будет на то, что их прощать или нет. Да, что Дима. Не конкурс, а опрос в группе нашей. Да. Дима, давай на группу на канал свой. Группа у меня, я уже там создал. Наш канал, да. Вот там вот будет прощать их или давать пизды. В следующем видео мы узнаем, будем давать пизды им или нет. Что шарманка как маленькая? Дима, не надо. Это шарманка маленькая. Давай катай быстрее в шарманку. Да ты Дима, блин. Катай же. Да. Денька, ты же не знаешь, как сделать канал? У него есть, но у него там не идет программка. Так, хай посмотрит в ютубе видео. Дайте сесть. Тут год, ребят, прикинь. Да, я знаю, это что. Угадай. Ну, что еще? Давай, А где Славик, блядь? смотри, бедный. Пидорас, ебаный. Где Славик? Я знаю домофон. Как? Пошли. Я тоже знаю. Вот сейчас другая стрелка будет. Пошлите. Блядь, у меня башка болит, тошнит. Где в домофон, где кому сделать? Номер знаешь? Что? Я сказала, ты, может, понесла. Но все равно. Скажи, Скажи, что это Никита. скажи, ты что? Где? Скажи, что это Славик, да? Скажи, что это Славик. Нет.
надо нажимать. Нажмите кнопку. Нету такого. Ожидание. 300. Нет, А то есть у тракториста. Трактористом буду я, теперь что у меня? Тракториста ты не гонишь, а ты съедешь с собой. Не, если пойдет... Скажи, что у него сотка. Ну, сотка была. 200 нет. 93. Стоп, только что кто-то ответил. Ну, сейчас мы даем пизды. Тихо, Ребят, мы сейчас будем с вами поэтому давать пизды. бабка тут будет. Ну, просто поговорим. скажем, пошли отойдем. Пацаны, пошли дай закурить. Его бабка не Вы не курят. Вы ничего не придумайте. Кто курит? Стоп! Дима, да. Сейчас! Нет, я пробовал. Посмотрим, сколько нас. Кто не курит, все ставьте лайки. Сколько нас? Если кто курит, тоже ставьте лайки. Нет. Курить. Денька, ты тут не на нашем канале. Кстати, а можешь его добавить? Или смотрите. Нет, давай не буду. Потому что слишком живо. Мы же потом, когда у нас будет 100 лайков, мы будем делать встречу, я на велике поеду. И он без кадрам улетит от них. А Денька просто зашмякает. Так, нам только что показалось, что это были те пацаны, но они... Пойдем посмотрим. Да не отсюда даже. Дима. Дима. Славик с дома. Бабка сказала. Кто-то из... Никита. Жигуль? Жигули! Тачка Жигули! Вы только со Славиком. Собачка! Мы его тоже. Ладно, Собака! Не покатайся. Скажи просто поговорить, посидеть хорошо. Пойдем. О, знаете, оружие, патроны закончились. Пойдемте. Куда? А я туда посидим. А вы костер еще распалили? Я тушил водой. Блин. 1,5 литра. А что ты хотел? Хотел, чтобы мы попалили еще. Кого? Костер. Тихо. Дай гранату. Дима, давай наберем. Деньку. Ребят, пойдем. Сейчас. Граната! Кстати, можно. Дымовая граната в виде песка. Кстати, Дим, можно. Дымовая граната! Кто-то разбил очки. Рома, смотри. Дымовая граната! А что действует? Можно вот так рассыпать, сделать и потом кинуть. Дима, возьму все, пожалуйста. А руки вынесу. Вот. Да, у него есть, выноси. Так давайте кого-то еще позовем. Не, будем, типа мы в зомби-апокалипсисе, да. Смотрите. Дай. Так давайте так. О, Дима, давай ко мне в Лего еще раз. А Денька пойдем? Денька, тебе можно ко мне в гости? Мы в Лего еще раз, как в прошлый раз играли. Ага. Ну просто от твоего где-то я его потерял. Ребята, что мы будем делать? Наверное, мы скоро будем заканчивать, даже не скоро, а вот уже сейчас. А вон из народ, кажется. Кто? Один. Опа, на, пацаны, пошлите-ка. А он... Пацаны, гоу! Мы вас идем. Так поправили. Так вы назначили. Так поправили, вам сколько лет? Мне 10, это правда. А ему? Тоже 10. Мы потом поедем. Вы там пошла 11. Да. Зрители, там Нет, уборщик. я не еще раз буду. Там уборщик с ножом. А на этом все. С вами был Дима, Рома. Так, вот Дима, вот Рома, вот Денис. И Миша. И вот Тома. А на этом все. Всем пока-пока. Если наберется 3 лайка, то будет следующее. Пока.
сильнее. Только вы, пожалуйста,